Вітаю вас. Ми спілкуємось з Юрієм Горшковим, головою комітету НБУ із запобігання проведенню недобросовісних валютних операцій. Пане Юрію, я вітаю вас в нашому ефірі. Відразу перше запитання: чому саме зараз виникла потреба у створенні такого комітету? Добрий день. Основна причина, по якій Національний банк вирішив создать такой комітет і вмішатися. более активно в ситуацию, происходящую в данный момент на валютном рынке, в том, что паника, созданная недобросовестными участниками рынка, которых принято называть спекулянтами, уже перешла определенную границу, когда это можно было бы регулировать какими-то более спокойными методами. Ситуация, по сути, с курсом доллара нагнетена искусственно. Есть ряд людей, которые хотят на этом заработать сверхприбыль. И по сути вовлекли практически всех граждан Украины в эту пирамиду. Но если в случае с финансовой пирамидой можно привлечь организаторов к ответственности, то по сути здесь все основные функции переложены на само население. Появляется публикация о том, что вот завтра курс будет там 10-12. Не приводится никаких, абсолютно никаких обоснований экономических, почему так должно быть. Люди, которые, естественно, переживают по поводу своих сбережений, начинают сразу стремиться скупить хоть какую-то валюту, хоть на какую-то сумму. Появляются, опять же, дополнительные недобросовестные участники рынка, которые начинают вводить лимиты по суммам продажи, которые начинают придерживать валюту, которые начинают искусственно завышать курс на фоне этих заявлений. В результате мы начинаем иметь панику на рынке. Введение налога сбора в пенсионный фонд прежде всего направлено на операции по обмену валюты на гривну. То есть основная причина и основная задумка введения этого налога, этого сбора, состоит в том, чтобы исключить спекулятивный характер операции покупки и продажи иностранной валюты. Операция прежде всего направлена на то, чтобы валюта покупалась. Людьми для естественных потребностей там для виїзду за границу, для оплати імпортних товарів і услуг, але ні в коем случае не для розкачування ситуації. Чи не означатиме введення даного збору автоматичне підвищення зростання курсу на ті ж самі 15%? Ні, збор вводиться на здачу валюти населення. То есть на повышение курса никоим образом это не отразится. Зазвичай такие жесткие кроки выкликают просто переведение операций в тень. В данной ситуации это будет уже не административное правонарушение, а уклонение от уплаты налогов. Если мы говорим об особо крупных суммах, то это будет уже и уголовная ответственность. А чему готівковий рынок? Адже межбанк за обсягами в разы перевершивает готівковий рынок. Да, на Межбанке объем операций значительно выше, но э, Межбанк не подвержен панике настолько сильно, как наличный сегмент. То есть э, операции на Межбанке это прежде всего операции специализированных институтов, банков. Операции на наличном рынке это операции населения, которые слышит заявление о том, как я уже говорил, что курс будет 9, 10, 12. То есть, если мы возьмем ситуации э, недавних лет... Когда у нас действительно на волне вот, спекуляций и ажиотажа курс вырос там, до 9, 10, 11 гривен. И если мы посмотрим на результат, который люди получили потом, то мы увидим, что да, приходили, покупали по 10, покупали по 11, потом через неделю сдавали по 8. Есть люди, которые пытаются спровоцировать точно такую же ситуацию. Но все-таки потребен вплыв регулятора и на Межбанк? С сегодняшнего дня вступила в действие норма, об обязательной продаже экспортерами 50% валютной выручки. По нашим расчетам этой суммы более чем достаточно для того, чтобы обеспечить валютный рынок. И основные наши действия сейчас будут направлены прежде всего на то, чтобы пресечь недобросовестные операции, пресечь спекуляции, как их принято у нас называть, пресечь разжигание паники на валютном рынке. Прежде всего для того, чтобы оградить население от недобросовестных действий некоторых участников рынка. Что будет с валютными депозитами граждан? Заканчивается термин, людина снимает с депозита доллары. Абсолютно никаких проблем. Если депозит э, находился в банке 30 и более дней, то э, обмен валюты на гривну в момент расторжения депозита будет проводиться без каких-либо потерь, без уплаты пошлины. Поэтому и проценты по депозитам, и сами депозиты будут возвращаться без каких-либо задержек по, той же, по тому же самому механизму, который был до этого. То есть депозитов это не коснется никак. Обкладывается податком такой новые финансовый инструмент, как державный казначейский обязатель. Операции, по которым не будет взиматься уплата в пенсионный фонд, это расторжение депозита, Окончание их там срока действия при условии, что депозит находился в банке не менее 30 дней. Проценты по этим депозитам, казначейские обязательства, облигации внутреннего государственного займа, как средства полученные по купону, так и средства от продажи и погашения этих обязательств. Также стоит отметить, что под уплату этой пошлины не попадают переводы из-за границы если размер этих переводов в гривневом эквиваленте не превышает 150 тысяч гривен на протяжении календарного месяца. Еще у нас очень часто используются операции переведения сумм, благодейных сумм и сумм на лекувание за кордоном. Если операция не превышает 150 тысяч гривен в эквиваленте в течение месяца, как я уже сказал, она не облагается налогом. Если операция по перечислению данных средств пошла прямиком на счет той или иной организации, для которой она предназначалась. Точно такая же ситуация. Что делать гражданам, которые сейчас погашают раньше отриманные кредиты в иноземной валюте? Эта ситуация совершенно не касается покупки валюты. Они будут делать это точно так же, как они делали это раньше. Если человек едет в отряджение или тур поездку за кордон, меняя доллары, купує доллары и потом за кордону привозит чей то сумму в долларах. То есть она э, будет на спреде и она еще и будет платить податок сюда. Предусмотрено несколько механизмов. То есть механизм первый: человек, вернувшись из отпуска, может положить эти средства на депозиты, по истечении 30 дней э, снять эти средства с депозита более того, процентами еще компенсировать определенные затраты на свой отпуск. Второй вариант, на который прежде всего обращает внимание Национальный банк, и который он прежде всего советует, это открывать платежную карточку международного образца, зачислять на нее гривну, которая будет конвертироваться в валюту страны пребывания. Чи не побоюється в Національному банку, що в країні можуть утворитися дві паралельних системи розрахунків: одна за великі якісь придбання машини, квартири, яка буде розраховуватись в умовних одиницях, зазвичай в доларах, і інша за більш дрібні покупки вже в національній валюті? Законом установлено, що на території України єдинственним законним платежним средством є українська гривня. Це во-первых. Во-вторых, Національним банком Законом определено право вводить ограничения по суммам расчета в наличных. На данный момент Национальный банк очень активно изучает возможность...